Ала юхне фес. Буюк финал. Canlı ses. Bu yarışmağa davetli herkes. Буюк финал. Canlı ses. Горящая огнями сцена, заполненный зрителями зал, шквал аплодисментов и эмоций. Это событие, которое в Крыму ждали целый год. Гала-концерт финала самого престижного и популярного на полуострове детского конкурса «Canlı ses». В талант-шоу сезона 2018 года приняли участие более 400 детей со всех уголков полуострова, пройдя 2 сложных отборочных тура. В финал попали только 31 лучших из лучших танцоров и вокалистов возрастом от 8 до 16 лет. Конкуренция очень большая. Мы очень долго готовились к этому мероприятию. Мы из года в год вынашивали эту мысль, что нам надо участвовать, что это весомое событие будет в нашей жизни, в жизни нашей семьи. Сейчас очень много со всех уголков Крыма ждут, какой же будет результат этого мероприятия, потому что болеют все. Очень серьезный конкурс, подготовка была очень серьезная. Мы действительно шли очень долго к победе ко 2-му туру, надеемся и на 3-й тур. Очень тяжело было с выбором репертуара, потому что по роду нашей национальности нам очень тяжело было подобрать песню, которую действительно можно было и удивить, и, наверное, показать свое мастерство. Финалисты «Canlı ses» 2018 соревновались между собой в 2 номинациях – хореография и вокал, и в 2 возрастных группах. Позади у конкурсантов месяцы кропотливой работы с педагогами, стилистами, организаторами конкурса и, конечно, с профессиональными наставниками. Ular pek istiyorlar galibi kazanmak ve en esası galibi değil, en esası iştirak etmeye, en esası böyle öğrenmek ve büyük profesyonel olmak. Удивительные голоса, филигранная хореография, современные спецэффекты, роскошные костюмы. Режиссура каждого номера на гала-концерте «Canlı ses» была продумана до мелочей. Каждый конкурсант переживал на сцене свою, особенную историю, наполненную всеми красками жизни и любовью к культуре своего народа. Именно такую задачу поставили перед собой организаторы «Canlı ses» – студия «Karadeniz Production». Ежегодно мы открываем огромное количество талантов, которые участвуют в столь красочном мероприятии. И наша задача не только сделать звездами этих талантливых детей, но и, конечно, в первую очередь привить им крымско-татарскую культуру, чтобы они были настоящими крымскими татарами, настоящими патриотами своей родины. Сегодняшний концерт пройдет во Дворце культуры профсоюзов. Мы не так много здесь концертов проводим, поэтому это для нас новая площадка, есть некие трудности. И самые главные трудности – то количество детей, то количество участников, которые, как правило, участвуют в наших концертах, очень тяжело разместить во Дворце культуры профсоюзов, потому что это совсем другая площадка. Bu istidatlı ballar bugün bizim yüreklerimizin kuandıra ve kızdıra. Biz bugün bunun isbatını da bir kere gördük. Kırım Tatar medeniyeti, oyun ve yırları o güne bir şey çıkıp olamaz. В составе жюри финала «Canlı ses» под председательством композитора, руководителя ансамбля «Крым» Сервера Кокуры известные профессионалы. Среди них специально прилетевшая из Киева хореограф Гульнара Савенко. Я в восторге. Столько вложено сил, чтобы это сделать таким масштабное шоу. Это нужно иметь мало того профессионализм и силу волю. Я очень рада, что я побывала здесь. Такой масштабный конкурс, как «Canlı ses», было бы сложно проводить без спонсорской помощи. Участие в нем не только поддержка развития крымско-татарской культуры и талантливых детей, но и дело престижа. Uzak Moskvadan kelip halkımızın içte yılmayacağını, kenede inkişaf edeceğini göremiz. Biz uzakta olsak da milletperverligimiz, vatanseverligimiz içimizde yaşay ve böyle merasimler daha da çok olsun. Балачықларымыз inkişaf etsinler, ana tillerini öğrensinler, ana babalarını hürmet etsinler. Tek balaban büyük iş yapasınız, milletimizge, halkımıza fayda getirecek bütün amellerde biz de kol tutacağımız Moskva Krım Tatar Cemaatçılığı adına. Это все очень масштабно,
очень ярко, очень красочно. Это очень важно, потому что это поддержка нашей аутентичности в голосах, в танцах, в языке, в креативе, ну, абсолютно во всем, и это наше будущее. А как без этого? Ну, надо заботиться о будущем. Нас пригласили в поддержку мероприятия, сделать людей счастливее, красивее, увереннее в себе. Действительно, великое мероприятие для нашего народа, я считаю, и не только для нашего народа, вообще для Крыма. Разные народы, да, поют на нашем красивом языке, да, настолько это прекрасно, настолько это красиво, это действительно развивает язык наш. Я считаю, что такие фестивали должны проводиться чаще, и звезды в таком случае будут восходить еще чаще. Их нужно в дальнейшем поддерживать, продвигать. Мы сделаем все, чтобы способствовать этому. Гала-концерт Джан Лесес – это не только творческие соревнования конкурсантов, но и яркие, запоминающиеся выступления победителей прошлых сезонов талант-шоу в дуэтах с признанными звездами крымско-татарской сцены. Настоящим подарком для зрителей стала композиция «Айнени», подготовленная Джанкойской студией вокала «Филармония», чей руководитель Эльмира Бекирова дала путевку на большую сцену многим талантливым детям. Но главная интрига финала Джан Лесес 2018 – кто стал ее победителем. И здесь на плечи членов жюри легла нелегкая ноша. Ведь каждый из юных танцоров и вокалистов был достоин самой высокой награды. Тем ценнее стала победа среди танцоров 14-летней Эльвины Доскаевой из Судака и 11-летнего Руслана Гринчука из Ахмеджита. Я чувствую радость, какую-то даже гордость за свой народ и за то, что вообще у нас есть такие конкурсы, и на них можно участвовать, побеждать, в принципе. Сегодня было очень хорошее выступление, все показали хорошие номера. Мы тоже очень старались, готовились, и вот результат. Я думаю, весь секрет в том, в желании. Если желаешь, то достигнешь любых целей. Среди вокалистов обладателями первой премии стали 14-летняя Асия Абхаирова из Ахмечита и 12-летняя Мавиле Мамбетова из Бахчисарая. Эмоции, конечно, зашкаливают просто. Я готовилась очень усердно, изо дня в день, и поэтому достигла желаемого результата. Очень много эмоций, их невозможно передать. Я хочу, чтобы все участвовали, находили для себя что-то новое, побеждали, и чтобы всегда сбывались все мечты и все желания. Обладателем приза зрительских симпатий стал 13-летний Бекир Аблаев, город Кефе. Награду от портала Crimean Tatars получила 8-летняя Заря Головченко, город Саки. Впрочем, ни один из участников финала детского конкурса не остался без подарков, а фонд имени Фазыла Аметова наградил победителей и денежными призами. Зрителей очень тронуло то, что две финалистки Зоре Головченко и Милека Бибулаева передали свои денежные призы в помощь нуждающимся детям. Но главный подарок, который сделали участники гала-концерта финала Джан Лесес 2018, это их юный, но уже яркий талант, их любовь к культуре крымско-татарского народа.
Teessuraatlarım ne diyeyim, ne sözün mükemmel, muhteşem demek mümkün. Bütün bu sözlerinin benim duygularım tarif etmek acizdir. Ama her yılı konserte iştirak edip, seyretip, diyeyim bu yılı pek acayip ballar iştirak ettiler. Ama bu yıl ben bilsem daha ziyade. Böyle kıyın vakitte bu kadar sesler, bu kadar oyun ustalığı var ballarımızda. Demek sanatımızın, medeniyetimizin geleceği parlak. En esası bu konkursumuz bizim Kırım'da geçiriliyor. Bunday konkurslar tek Kırım'da geçirilmek gerek. Oğa hepsimiz, bütün halkımız kol tutup Kırım'da geleceğimiz parlak olması için böyle konkurslar ve başka merasimler geçirmek Allah kısmet etsin bizge. Bu konkurs yaşasın. Çünkü bu konkurs yaşasa, men bilesem bizim sanatımız sönmez, bizim tilimiz sönmez. Ve kim yerde bilesiniz ne aytmak isteyeyim. Bizim ballarımızdan büyükler örnek alsın. Her taraflama. Джанлы Сес 2018 с триумфом ушел в историю, подарив непередаваемые впечатления зрителям и открыв Крыму имена новых маленьких звезд. Впереди Джанлы Сес 2019 с непрекращающимся движением вперед в поиске новых талантов, которые вновь зазвучат живым голосом Крыма.